Сходили на 2 погружения. Очень интересно. Такие места. И даже подачи. Свои интересные акулки. Осьминог был. 2 манты видели, такие большие. Идем в открытом океане. И островки вокруг маленькие. Вот океан. С островками. Вот коралловые рифы такие. А вот наш необитаемый остров впереди. Километрик длиной. Вот это остров, а это мостики и бунгалы. Это открытый океан. Тоже с островками, с рифами. Вот это светленькое впереди, это коралловый риф. Вперед смотрящий смотрит, как на Титанике, чтобы на льдину не напоролись. А себе какой скат уже у нас. Прям под самым берегом. Сомалийский пират. Ого! Это было жестко. Thank you.